До каналу 1+,1 плюс 19 звернулася жителька Донецька Ганна. Вона хоче подарувати свій квиток на грандіозний концерт гурту Ельзи у Львові на день незалежності, і вона мріє, щоб він дістався герою, який перебував у АТО. Про умовы розыгрыша, что вы как выникла такая идея. Мы поговорим с Ганной. Уже замыт, потому что она в студии сниданку. За один плюс один. Аня. Доброе утро вам. Доброе утро. Спасибо вам за обращение и вот за желание подарить свой билет на концерт Океана Эльзе кому-то. Вот почему решили так поступить и почему этот человек должен быть участником АТО? Ну, получается, когда мы поняли, что у нас все-таки не получится посетить концерт во Львове, мы начали думать, куда девать билет. И как-то решили, что... Было бы правильнее его не продать, а вот отдать именно человеку, который, можно сказать, рисковал жизнью, рискует жизнью сейчас вот люди ради спасения моего региона, моего города. Вот решили, что так будет правильнее. А расскажите об условиях, как можно выиграть этот билет, кому он достанется? Ну, он достанется человеку, который непосредственно принимал участие как бы в боевых действиях. Вот. А то, что, чтобы он там был каким-то героем, это не совсем обязательно, потому что я считаю, все люди, которые сейчас рискуют своей жизнью, они все герои для меня, поэтому... Ну, власне, пишіть на Фейсбук, пишіть нам на Фейсбук і свої історії, можливо, хтось з ваших рідних або друзів перебував у зоні АТО і достойний, хоча всі достойні дійсно такого квитка. А я ще добавлю, що телеканал «1 плюс 1» оплатить дорогу переможцю і проживання в готелі. Власне, нагадаємо, що подробиці та деталі, ініціативи від Ані, ви е, зможете знайти на сторінці сніданку з 1 плюс 1». Ань, вы фактически ваша семья является переселенцами, да? да. Из опасной зоны в народной земле сейчас вы переехали, сейчас в Киеве живете, да? А, ну сейчас временно в Киеве, но вообще на Азовском море. А да, скажите, да. ну кто-то же остался из друзей и родственников там а... дома? Кто эти люди, поддерживают ли связь? Да, конечно, остался мой дедушка. Он вообще ни на какие уговоры не поддается. Вот, ну конечно, созваниваемся каждый день. Очень страшно, когда иногда бывают технические проблемы со связью. Очень страшно, когда, конечно, не поднимает трубку, сразу начинаешь а самое плохое рассказывает? думать. Ну, он рассказывает, что как бы вот вчера, например, были слышны залпы по всему городу. вот. Ну, Он как-то старается на, нам не очень нас посвящать, чтобы мы, наверное, не сильно волновались, но вот. Uh -huh. Скажите, а о чем вы сейчас больше всего мечтаете, чего вы больше всего хотите? Наверное, того же, что и все мира, все хотят очень вернуться домой. Будемо дитячи, що це стучиться в ближайше время. Дайте пожалуйста Я ще раз підтверджую, Спотжаю та от Океана Ельзе от Ані. І ми сніданок з 1 плюс один допоможе і його отримати на тому, хто є учасником. АТО. а ми шукатимемо цих людей за допомогою глядачів сніданку з один плюс один. Тому свої історії, історії про таких людей викладайте у мережі Фейсбук, сніданок з один плюс один. Зараз адресу бачите на своїх екранах. Аню, тобі дякуємо. Нехай буде мир незабаром. Спасибо. Всі про це. думаем и молимся. Снеданок с 1 плюс один триваем.